Игра для активации речи. В этой игре вы сможете отработать двусложные, трехсложные слова, фразу простую и грамматики немножко. Для игры вам понадобится песок и магнитики. Для начала с ребенком надо организовать пространство для игры. И это упражнение описано в предыдущем видео. Вы можете посмотреть его. У вас будет море или вода по-другому и суша. После этого, когда вы приготовили все с малышом, вы раскладываете перед ним магнитики. Здесь представлены как двухсложные слова, так трехсложные, закрытый слог, в зависимости от потребности и задачи данного урока. Я вам покажу на самом простом примере. Например, вы берете рыбу и называете рыба. Кладете, где море. Ждете, показываете жестом ребенку, предлагая ему поучаствовать. Он ищет, выбирает. Рыба. Если он не называет, вы называете за него. Еще раз. Рыба. Если это этап фразы, то тогда можно сказать рыба плывет. Если грамматику отработать, единственное множественное число рыба, рыбы. Каждый раз предлагая малышу самому оречевить свое действие. При этом еще вы берете другие фигурки, чтобы положить их на песок. Например, утя. Берет малыш. Утя. Если это фраза, то утя сидит или утя спит. Или единственное множественное число. Утя, ути. Сложнее птица. И так далее. Здесь есть и кит, и луна, и туча. Причем луна и туча сюда не подходят. Надо организовать и показать, как с этим сыграть. Туча. У нас сверху, да, у нас? Туча плывет. Ребенок еще кладет. Туча. Тучи плывут. И с другими фигурками вы поступаете так же. Усложнение игры является, если вы перевернете картинки вниз, и ребенку надо, допустим, одновременно найти две фигурки, поднять их и назвать. Кит плывет. Кит плывет. Вот такое усложнение. Самый простой вариант, если у вас нет таких магнитиков, можно использовать, допустим, рыбки из Фикс Прайса, наш любимый магазин. Здесь их всегда много, и отработка даже самых простых слов будет очень интересной. Рыба, рыба. Итак, рыбы уже. Рыбы. То есть, так как множество предметов в этих вариациях, можно много раз одну и ту же фразу или одно и то же слово дать. Также здесь встречается и звездочки, или звезда. И для себя, я думаю, вы найдете другие варианты. Остальное усовершенствование этой игры зависит от вашей фантазии. Желаю вам удачи и успехов в работе. Всего доброго!